5 мая – Всемирный день борьбы с рассеянным склерозом. Люди в уголках всей планеты выражают свою поддержку и солидарность всем тем, кто живет с этим диагнозом, и с их семьям. Мы, харьковчане с рассеянным склерозом, принимаем это движение и запускаем свою эстафету. Сегодня, 30 мая, мы завершаем нашу эстафету, которую мы объявили в Дню Российного скероза. Сегодня весь мир отмечает, и весь мир солидарен с людьми, которые живут с этим диагнозом. выкладывали свои фотографии, делились тем, что мы вместе, мы рядом, нас много. И мы хотим показать тем, что вот то, что мы сплотились, это нам намного легче жить с этим диагнозом в компании в большой. И когда нас поддерживают другие, мы очень благодарны всем. Благодарны всем, кто говорил про то, что они знают про нас. Я хочу выразить огромную благодарность. Большое всем спасибо за то, что поддерживали нас в эту целую неделю.